Но у них там имитация инаугурации. Симонян уже приготовила ров с кипящей смолой. Хотела автозагар, но вышла, ну, что обычно выходит, если они за дело берутся. Соловьева наклаптирвая, чему это Китай может, а Россия не. Ни хиба не может. Хиба погрожувати Нині в списку Финляндия, Франция, США и Эстония. Захарова подняла хвост и снова завела промост. И традиционная бабайка-балалайка – Ядерне учення. Все смішалось, коні люди. А ми що? А ми розібрали і готові розказати. Мене звуть Олена Центила. Погнали. Срочно в номер. Ні, не помір. Но скоро, хай і не так скоро, як нам би хотілося. Але нині терміново ніколи не було. І от знову воно укражалова. Чим погрожують? Нумо три, два, один. Правильно! Цей господин опять достал із широких штанін бумажку микроскопическую, а там. про учения тактические ядерные. Начинаем с новостей срочных и предельно важных. Итак, Путин поручил Генштабу провести в ближайшее время Учение с отработкой применения применением нестратегического ядерного оружия. А все чего? А все того, что обидели Вовку, написали в норку. У нас просто водили за нас, просто водили за, за, за нас, Путинский низ зализывать доводится его ж пропагандистам. Они и рады стараться. Давай упражняться. И напрямую связано с последними угрожающими провокационными и нагнетающими напряженность на континенте заявлениями ряда европейских представителей. Это, конечно же, и президент Макрон, и министр иностранных дел Великобритании присоединились сенаторы США к этим заявлениям о готовности направлять воинские контингенты на территорию Украины для с тем, чтобы они принимали участие в боевых действиях. Это до сели невиданные, беспрецедентные заявления, они требуют очень ответственной, стремительной, эффективной реакции в нашей стороны, что и происходит. Что правда, они там не могут вызначиться ніяк. то французы уже, чище в дорозе, нияк домовитись не в змозе. Президент Франции в очередной раз заявил, что не исключает отправки на Украину наземных войск и озвучил для этого тоже два условия. Первое, в случае, если российская армия прорвет линию фронта. Второе, вот французских войск возможен после обращения Киева. Судя по последним новостям с фронта, прорыв России происходит прямо сейчас. И сегодня СМИ сообщили новость, Париж все-таки направил первые войска на Украину. Они уже потеряли берега, Макрон там говорит, сейчас направим. И вообще уже Седине есть, где-то под Славянском появились счастье иностранного французского Это региона. Пока... Бивший воєнний ну, как із всегда. США, то є нічим всегда... не подтверждены, эти данные. дані. Звісно, не подтверждены. Це ж все кто правильно сумніватися не приходиться, але особливо уважно спостерігаю і фіксую за тими, хто отак от смакує всі подробиці ядерної лякалки. Повірте, записала, не сумнівайтесь, буде мало місця на цьому світі за кожне слово, що вони зі смаком промовляють, тоді як весь світ. языкам лякают. Нужно немножко на их голову вылить ушат холодной воды. Таким ушатом как раз являются вот эти учения нестратегических ядерных вооружений. К ним относятся а, тактические ядерные боеприпасы и оперативно-тактические ядерные боеприпасы. Тактические это а, снаряды, это мины, а, например, 203 миллиметров это такие снаряды, как саженец, с тактическим ядерным боеприпасом до 3 килотонн, мина 240 миллиметров, которую может запускать самоходная минометная установка «Тюльпан». В заявлении Министерства обороны как раз звучало слово «ракетные войска». Да, то есть будут применяться комплексы оперативно-тактические, типа «Искандер», возможно и морского базирования. Но вот беда, как учатся, то да, а как иншим – «дзузьки». Бо в цих все робиться. Завуцькою викликає неабиякі складнощі у процесах життєдіяльності. Демонстрація на лице. Спірва про Естонію, про рибу в конце ліца Салавйова. Каже, вони там всі нездорові. От почуєте, що змішали. Але головно, що хріном приправили. Таке враження, що це хрін. Третє їхнє улюблене слово з усіх можливих. На граніці Росії проходять крупніші супуті холодної війни у НАТО. Найбільше тявкающие члены Альянса, у которых нет никаких сил, типа Эстонии, обсуждают возможную блокаду Балтийского моря для защиты от России. Но я предлагаю всем эстонцам, которые не любят Россию, хотят блокады, надеть на себя скафандры, чтобы сразу не утонуть, и выйти в Балтийское море, чтобы его блокировать. Так, линеечка, линеечка, и по доноску, по доноску, выстроиться, выстроиться. Никаких других возможностей для блокирования у них нет. При этом дошло до того, что а, какой-то хрен Финляндии говорит, что надо а, лишить Москву доступа к Калининграду. Ну, мы лишим, окей, лишим Финляндию доступа куда угодно. Я всегда ощущал, что финны хотят обратно в Российскую империю. Вот у меня было это ощущение, что вот они как брошенки, постоянно пытаются как-то обратить на себя внимание. Мечта Российской империи, вот, вот как-то в сердце финского рыбака, так, сильно сильно дын-дынц, дын-дынц. Мы поможем финскому рыбаку, если он будет себя настолько безумно вести. Та ви вже прикумарили так однотипно і несмішно, так пласко і тупо, ну відверто, тупо Невже, ай, та вже сто разів запитувала, але вони ніяк не вгомоняться. Чи там такий друкарський станок зламався і нових методичок не друкують, тому вони старе ретранслюють? Вот от на Фінляндію клюв роззявили, а полмільйона своїх оставили в списках, що їх щодня генштаб ЗСУ публікує. Та хто їх рахує? Ну хто їх рахує? Ми рахуємо своїх найкращих, втрачаємо, цінуємо. Полеглих і живих для них збір на дрони. І ви знаєте, що робити? qr код і посилання в коментарях. Вони ні. Тому і далі роти порозкривали на Фінляндію, Естонію, Францію. Ото вже гегемонію розвели. Готові. Симонян вже мотає. Врім всп'ять. Скоро будуть побіждати. Давайте вспомним 1812 рік, год, коли крестьяне, помолясь, брали вилы и шли гнать француза и также помолясь шел гнать француза кутузов багратион и все остальные и чудо произошло мы прогнали француза мы прогнали армию которая завоевала европу вот так просто буквально вот так где то вот так же вы сдаете и украину уже перемогали. в горячей войне мы украину победим за два дня Чую побіждати, господі, ну Україна. І ще, здається, в цій переможенці дводенній було щось про брови. Раз бровь піднімем, і Україна поймет все. Ну, і не треба ніяких людей. Возьмем Київ. Покаже, Соловйову приходиться піднімати з пола то, що залишилось від остатків розкоші былой. Она же моща. они же мощи. Тут пропагандону зомбоящиковскому показали трохи китайского різного. У захватитой той и страждая, что не может захватить. Я посмотрел там ряд интереснейших изделий, и могу вам сказать, что американцам и европейцам надо сильно переживать. То есть есть о чем волноваться. А когда аккуратно едешь на поезде с магнитной подушкой в Шанхае, Котору всего спокійно 300 км в час може швидше, ну все лишь 300. То понимаешь, що і розстояння можуть совершенно по-другому восприниматься. Яка глибока думка корінням дістала пропагандистського сідала? От європейцям і американцям переживати є чого, а росіянцям навіть переживати не варто. Все одно замість поїздов на магніти подушки, лом старінний. Держати під подушкой. Ну другое правда. І в поїздах теж починається басанка скори поїзд. С за на секундочку тут на улицах русских городов российских. поспрашивали, а что Россия это делает? Ну, чтобы и там и по миру славилась. Лом в топе. Лом, вот это самый крутой товар, все его любят, все им пользуются. Но больше мы ничего не умеем делать. Против лома нет приема, говорите, Таня, то только так кажут, а казатые вы вы в курсе. Они тоже проказать, поэтому и говорят. Трактор – их оружие. Мы даже любой советский трактор, как говорили раньше, превратим в стратегическое наступательное оружие или оборонительное. Ой, боюсь, боюсь, боюсь. Испугалась Беларусь. Тракторы – это ж Лукашанківська тема. Путин тоже боится, но он за залезницу. Он же ж до нее имеет прямый и найпряміший стосунок. Он же… Ж вагоны развантаживал. Я когда студентом был, подрабатывал, какие-то мешки грузили на, на, этом, на железнодорожной станции. Но мне это занятие не очень понравилось. честно. Нет, мы... Кстати, у них там... Имитация инаугурации. Говорить про нее не собиралась, бо мы, гнома Гегемона, не визнаємо, шоу голосов теж и світові не радимо. А все, что стоит знать об этом и на ВГУ шоу влезло в одно это видео. Условное. Но чтобы спереди погладить, нужно сзади полезать. І вони лижуть і гладять. Гладять і лижуть, лижуть і гладять. От уже 25-й рік, як. Так от, той колись вагони розвантажував, а Міський тепер завантажує брехнями. Там його кишенькові шути підпивали китайським поїздам дев'яться, а він що? з японською економікою взявся змагатися. Ми п'ята економіка світу, і при цьому розрив у нас з Японією такий невеликий, що якщо ми цей темп просто, ну, збережимо Или даже в принципе, что называется, будем будем ровно двигаться вперед, мы Японию обгоним уже вот-вот. Да, это это удивительный результат. Вроде бы нас со всех сторон душат, давят, а мы стали по объему по объему по объему экономики в целом первые в Европе. В смысле, не так, как в Японии, вы там за паребриком живете. В этом смысле русско-паспортные ничего не смыслят. С главных экранов их страны им говорят они. Самое так: одни рабы Кремля, іншим рабам Кремля, рассказывают, что справа совсем не в рублях. А у тому, чтобы экономика красивую была, и причем тут и краще, дивненькийсь. Нет, не прибыль, не финансовый результат должны быть смыслом экономики. Да и сама экономика – это лишь механизм достижения общечеловеческих, общеважных таких сущностных человеческих целей. Вот. И без целеполагания вообще ничего не происходит. И если мы с вами говорим о том, что нужно сегодняшней нашей стране, то ей нужно суверенное целеполагание. И именно борьба с этим – или выход на собственные цели, сформулированные и осознанные, позволит нашей стране достичь того места, которое она заслуживает. Тут сами напрошуються на опитування. Одразу кілька, точніше. Отже, внимание, внимание, цели полагания. Опять, начали же воевать против НАТО, ДИНА, что-то там не надо, а вышло все и навпаки. Заради власної безпеки теперь, волеют вони. Це все було про СВО. А що тут с экономикой? Какая цель может быть у Росэкономики, если не такая, как у всех иных стран? Время пошло. Насправді, ваші коментарі зараз дуже важливі. Кожен. Це дозволяє нам показати Ютубу, що ролики вкрай важливі, і що показати, указать лаптістану місто, котрого він заслужує, теж крайні важно. Поки ж заплуталась навіть головна адептка соляріїв і надмірної засмаги Маргарита С. От знала, знала, куди йшла, а тепер забулася. Як в тому старому кавенівському номері із ватним галустяном. Я так сильно потерялася, що потеряла то місце, де я потерялася. Поки ви вказуєте напрямки і компаси, що допоможуть Маргариті знайти ті двері, що відкриті, вона якісь вже знайшла. А куди йдемо ми? Поки не понятна. Не понятно, чому, тому що у нас ще є. Соблазн свернуть не на ту дорожку, как теперь мем знаменитый, зайти не в ту дверь. Не дай бог, это с нами произойдет. Не дай Бог. Мы должны выиграть эту войну. Мы должны не растерять это единство, которое вызвало в нас, к сожалению, военная операция. Но как-то другие операции за столько лет такого единства у нас почему-то не вызывали. Рубрика Единое единство полное бесчинство. Полное вы творите против тех, кто в это ваше единство не вписывается, не всовывается. Что там Стрелков, который был завжди готов, выкористанный террорист, которого долго единство заради не выкидали, а вот теперь, как кинули за граты, и как дела у него там? Как сажбила. Единство все больше похоже на дырку. Ученые, преподаватели, врачи, программисты, инженеры, пионеры, а не, эти не уезжали. А все остальные, все кто мог, и кого зиркую кремлевскую не коцнуло, поехало. Понад миллион. Майже пивтора, а то и два. Мозги утекают, как вернуть их, там не знают. Потому и предлагают всех несогласных казнить. Л логика. Артистов очернить и в списке. Пока не расстрельные и на агентов. Но скоро. И на финал коротко про единое единство. А если один из этого единого единства на революцию зовет, то что? Вперед? Вся вот эта лажа заканчивается какой-то там революцией, чем-то хорошим. Я придерживаюсь второй точки зрения и вам предлагаю. А что они? Единородно відпрацевують методычку. Внимание, вещает птичка. Они так ничего не поняли, европейцы. Представляю ли мы с собой экзистенциальную угрозу? Да. Конечно, представляю. Серьезно, представляют экзистенциальную угрозу для самой себя. Самоеды, саможеры, людожеры. Отхороджаются от від цивилизации людскими кистками, реальными смертями и библейными ровами. Нас сейчас вот с этой империей, западной империей, разделяет ров. Этот ров постоянно ширится, и я прям чувствую, как он наполняется какой-то кипящей смолой, которую можно назвать, наверное, гиеной огненной. Идеально. Идеально сформулировала Симонян. Ров у вас там будь здоров. Классный получится. Хотите? Слава и бурлящие. Хотите? С кислотой шипящей. Крокодилов и пираний не будет? Жалко. Хиба генномодификованники. Что там после клещевики покусала мизулину, что ей приписывают в Путину куханке? Не було шоу у звинувачень? Кого там покарали за покусану мізуліну? До речі, про це розповідала от у цьому випуску. Наслаждаюсь природою, просто невероятно красива весна в цьому. Році. Все починає вже цвісти, дуже яркі краски, птички поють, дуже прикольно. А бочка на лісо так сказати, як сказати. А що вони? До параду готовится парад, которому никто не рад. В 25 городах его вообще не будет, в полусотне без салютов. Кто приедет, президенты Гвинеи Бисау. Не смеемся. Лаоса и, возможно, Кубы. Не надувайте губы. И еще ждут лидеров Таджикистана, Казахстана, Беларуси, Киргизии и Туркменистана. А что, талибев не будет? Что точно выпустили натреновано, на, на Собачину и Гаукатинавчину одразу на Вашингтон, Лондон и Брюссель одним ротом. Захарову. Захарова не моргнув, и глазом переживает за почти уже бывший мост. Пытается укусить за хвост, непонятно кого пока. Пока операция самокусация получается. Под прицелом вновь оказался Крымский мост. Подготовка к нападению на него. В это сложно поверить. Я хотел бы вновь предупредить Вашингтон, Лондон, Брюссель, что любые агрессивные действия против Крыма не только обращены на провал, но и получат удар возмездие, который будет сокрушительным. Сокрушила, будто что-то накрошила. Ну что же, Тамария, одно лишь слово, истерия, ну або история. Знову подручник, где стали. Тим, хто забыл страшний урок Второй Мировой, напомним, никакая западная военная техніка не змінить ситуацію на полі боя. Враг буде будет. Враг разбит. Только на этот раз враг это ви, страна на букву «Р» – Росія. І нуль сумнівів, що зникнете вітром, розбурхає усе і всіх. Шкода, що ховаємо через вас своїх. І шкода, що біль тепер вічної з нами за всіх, хто не повернеться. А ворога вас септо. В попил, не иначе, серьезно.